Решил доработать корпус Лянли. Вот эту вот решетку, где радиатор проходит, что выпилить вот этот кусок, чтобы без потери прочности воздуху было легче выходить наружу. В общем, снял я эту штуку. Вот. Интересно то, что радиатор держится. Вообще забавно. В конечном итоге у нас получилась вот такая рамка. Это мы выпилили, это нам не нужно. Пользовался дремелем. Ну, может, не идеально, но в целом неплохо. В итоге вот что у нас получилось. Все аккуратно. Хорошо продувается. Как-то так.